Если вашей стиральной машине 4 года или больше, то внутри она выглядит примерно так. Мыльная вода, ворса из одежды и накипь образовывают целый слой, идеальную среду для размножения плесневых грибков. Именно это и является причиной несвежего запаха вещей даже после стирки. Снять эти отложения не под силу даже средством для очистки стиральных машин, так как вода омывает в основном боковые стенки бака. Мы позаботимся о том, чтобы вы были действительно уверены, что стираете. Полная очистка внутренней полости бака и примыкающих патрубков, обработка антигрибковыми средствами, а также замена всех изношенных запчастей – все это станет волшебным омоложением вашей стиральной машины. Процесс стирки станет более эффективным и, главное, безопасным для здоровья. А ваша помощница с легкостью прослужит еще такой же срок без поломок.